Всем привет, друзья! В этом ролике будем менять ручку задней двери. Как вы помните, в прошлом ролике я рассказывал, что она не работает. Также будем избавляться от надоедливого скрипа в салоне. Поехали! Colombiana Production. В общем, скрипят вот эти пластиковые стойки. Вот здесь он отходит. И как вы можете слышать, очень сильно скрипит. При езде это очень сильно слышно, когда едешь без музыки, очень сильно напрягает. Будем решать эту проблему. Всем привет, друзья! Как вы догадались по названию ролика, сегодня будем менять ручку задней двери, не ручку задней двери, так как она сломана у меня. Купила я вот такую ручку. Сейчас распакуем и посмотрим. Вот такая ручка. Кто менял ручки в четырках, все знают, что это дикий геморрой. В интернете ничего не понятно, как объясняют. Я однажды менял на прошлой четырке водительскую ручку, она у меня сломалась. Смотрел я по видосам, нифига не понял, но как-то поменял. Не знаю, сейчас попробую еще раз поменять и уже вам объясню. Постараюсь я вам объяснить, как все-таки поменять внутреннюю ручку на двери. Поехали. Так, в общем, чтобы поменять ручку, мы снимаем мыльницу. Я сразу смог снять ручку. Снимаем обшивку дверей и продолжаем дальше. В общем, сняла обшивку. Сейчас вот с этого отверстия. Сейчас, получается, вот с этого отверстия просовываем туда ручку и будем пробовать вдевать ее вот в тот изгиб. Вперед. В общем, сейчас покажу, в интернете особо ничего нету. Ну, получается, ручку вдели, поворачиваем вот так. Примерно вот здесь двигаем саму тягу. Примерно представляем, где должно быть отверстие. Упираем и поворачиваем по часовой. Все. Она вот, открываешь, ее тянет, она встала. Не знаю, почему в интернете никто не может объяснить, как это происходит. Вторую резиночку я не буду натягивать, так как она, в принципе, там не нужна. И, в принципе, все, можно собирать. Так, ребят, в общем, купил я вот такой рулон сплена. Вышел он 120 рублей и ручка вышла 35. В общем, 155 рублей за все. Так, в общем, откинул я часть полки, снял пластик. Вот он вот такой. Сейчас я его протру от пыли, обезжирю и вот здесь по краю наклею сплен.
И думаю, все будет четко, перестанет скрипеть. Ну, я, по крайней мере, очень сильно на это надеюсь. Обезжирило я сейчас пока подсыхает. Все протер. Вот такие кусочки нарезал. Буду вот так вот прям краешку туда внутрь приклеивать. Вот такими небольшими кусочками вот так по всей части, по всей длине. И буду прикручивать обратно. Смотрю на небеса, как падала звезда. Я помню те слова, что говорила мне тогда. Говорила о любви, закрывая на замки всю ту любовь, что я дарил тебе. Я чувства говорю в твои глаза, утром смотрю, как в омут цвета. Пожалею, но скажу. Вот так все получилось. Вот. По краю все заклеил. Где что может скрипеть. Надеюсь, это поможет мне избавиться от скрипа надоедливого. Делаю, кстати, все, сидя в машине, прям вот так вот. Тут вот у меня небольшой беспорядок. Сюда ничего клеить не буду. Попробую сделать прямо так. Сейчас ставим на место и все проверить. Ну все, ставлю обратно. Тут объяснять нечего. В принципе, вкручиваются два самореза. Они идут вот с этой стороны и вот здесь. И винт вот здесь. Это под крепление ремня. Там идет. Нужен будет ключ на 17. И в принципе все. Ну поехали. Специально проехался к частному сектору, где там кочек. Слышно только на сильных кочках небольшие поскрипывания, но это намного лучше, чем было до этого. До этого скрип появлялся вообще даже внутри моей дороги. Ты просто едешь, он скрипит и скрипит. Сейчас без музыки ехать более приятно, чем раньше. Намного приятно просто. В принципе, сейчас без музыки ездить в принципе хорошо, потому что нету такого скрипа, как был до этого. В принципе, сплэн помог. Сегодняшней работой я доволен. Я поменял ручку. Сейчас правая задняя дверь работает, все хорошо. Рассказал вам, как это сделать. И убрал скрип сзади, который прямо доставал. Ну, вы знаете, это АвтоВАЗ, это 4-ка. Ставьте лайки, друзья, подписывайтесь, пишите комментарии. Буду рад каждому новому зрителю. Всем пока. Прости, устал, нет сил хлестать вискарь. Достань-ка ставки, нервы настал. Представь, настал тот час. Нам осознать, что не доживем мы до 100. На устах мое тело хрустит. Все мои законы понимают пути. За ночь я ее успею достать. Тут же остыть, утром она строит планы, я же